приколюшка в Питере купил. Это какой я раз пытаюсь снять это видео? 2 удачных и 500 неудачных. Ну, это 100% будет хорошо. Потому что 500 раз вылетал просто. Через рот надо наливать воды через шприц. И чтобы свистеть, не засадить вот эту вот дырочку, а вот так вот. То есть практически вот губа до сюда. Место, ну там в Питере так много продается, в Москве тоже. Ну я в Питере купил по дороге на Зайчий остров. Да, вот такие пироги у нас. Лайк.